что вы приехали. Влюблена. И не скрывает этого. Забудь правила хорошего тона. Говорите, говорите что-нибудь. На нас все смотрят. Не обращайте на это никакого внимания. Я не могу забыть наши прогулки. Вспомните. Вокруг тишина. Тишина. Ни души. Ни души. Только вы и я. Вы и я. Только вы и я. Вы. Мне кажется, что мы с вами давно-давно знакомы. Я знаю ваш голос, ваши глаза, вашу манеру вот так держать голову, ваши руки. Но это было так далеко, как во сне. Может быть, мечтанья, я встречи забыл, но помню расставание, и вновь я мечтал, но светлый миг свидания, как чудо манил, и все же не приходил. Важно не то, что было и казалось, пускай не сбылось все то, о чем мечтала. Но годы прошли, и нам любовь осталась, и будет она отныне нам верна. И старый, и новый я свет узнал, красавиц везде встречал. Но тщетно повсюду ее искал. Чтоб ваше сердце покорить, наверно, сказочной принцессой надо быть. Принцесса, принцесса, заветная. Нежна, как ты, стройна, как ты, нежна, как ты, да это ты. Кумир мой, быть должен, как ты. Умён, как ты, красив, как ты, да это есть ты. Представьте себе этот мистер Икс. Каждый день присылает мне букет роз. Как? Этот циркач? Не судите его строго. Он влюблен и даже не скрывает этого. А вы верите в то, что у шута тоже может быть сердце? Не ревнуйте меня к этому клоуну. Ничто не стоит вашей печали. Кумир мой, ты мне.